Если ребенок заболел и целый день кашляет, то на следующий день ему может быть кашлять еще больнее, и даже могут лекарства не помочь. Что можно сделать в этом случае? Нужно взять молоко, подогреть его и добавить в него пол чайной ложки меда. Но мед обязан быть уже проверенным, чтобы у ребенка не было аллергии на него. Затем добавить самый важный ингредиент – сливочное масло. Все это размешать и дать ребенку. Масло смажет горло, даже там, где никакие пшикалки не достанут. Горло будет меньше першить, и ребенку станет лучше, он будет меньше кашлять.